Там скотина подсматривает. Но на этот раз мы их съедим и... Надеюсь, что Паскуале сделал все, что должен был сделать. А то беда. Я тебе говорю. Кто знает, как испугается моя дочка, бедняжка, когда увидит полицию. Молчи уж. Гони, гони. Мне эта ссора не понравилась. Я хочу поссориться сейчас, когда мы одни без народу. Не будем терять времени, сержант их найдет. Вы не притворялись, вы на самом деле. Если бы я ссорилась на самом деле, я бы многое сказала. Что бы ты сказала? Если бы меня слушали, мой Паскуале бросил бы Анжелину. Лоретта, давай не начинать. Паскуале мог бы жениться как господин. Вам еще хватает смелости говорить, чтобы ехать за нами, вам пришлось тележку одолжить. А вы? Что вы дали этому лентяю? Метр канавы? Пьетро Кафало, этого не трогай. Давно о канаве речи не было. И начинать не стоит. Ну, говори, говори. Ты веришь в судьбу? Нет. Я все думаю о словах на билетике. Ну не надо, а? Сначала поедим. Тогда прикройся. Карабинеры с сержантом. Они идут к нам. И Дон Гуида с ними. Что случилось? Лимоны, которые ты украла ночью. Он на тебя заявил. А при чем тут все эти люди? Давай, давай. Это они. Это они. Вон они там. Вон они там. Сержант. Сержант. Франческо, ты что, с ума сошел? Шутки кончились, Эресте. Мою дочь я не отдам тому, кто ее не заслуживает. Молодец. Сержант, что такое? Я их видел, вон там. Не слушайте его, сержант. Не кричите. Надо их поймать, сержант. Но где мы их найдем? Много разных мест. И потом, если они любят друг друга, договоритесь. Мы сюда пришли, чтобы помириться, чтобы заключить брак по-христиански. Договоритесь. С этими? Никогда. С ними нет. Но со мной ты должен договориться, Франческо. А ты здесь при чем? Твоя внучка Анжелина ночью приходит воровать лимоны в моем саду. И даже сегодня ночью приходила. Но это, наверное, Паскуале воровал. Нет, это была Анжелина. Это не в первый раз я ее ловлю. Ты слышал? Все знают, что вы воровская семья. Полегче, полегче со словами. Сержант, это правда. Они всегда воровали. Пьетро воровал в юности, ворует и в старости. Что я у тебя украл? Я тебя предупреждала. Тебе было удобно молчать. Сержант? Что? Сейчас я покажу тебе одну вещь. Пустите меня. Пустите меня. Сейчас увидишь, что я сделаю. Можно по-разному воровать, сержант, не только руками. Вот, смотри. Теперь ты понял или еще не понял? Вот, как делал в юности этот негодяй. Он приходил ночью с женой, добрая душа, и копал всегда с нашей стороны. Нам так и не удалось застать его за этим. Ведьма ты, вот кто. Вор, вор, вор. Спокойно. Остановите их именем Бога, остановите их. Вор, и днем, и ночью. Постыдитесь, на всех наручники надену. Пьетро Кафало, даже тюрьма по тебе не плачет. В тюрьме я хочу видеть твоего сына, связанным по рукам и ногам. Обвиняю Паскуале в плотском насилии, сержант.
Вы отдаете себе отчет в том, что говорите? Если вы подадите иск, я начну расследование. Я иск сразу подам. И я подам. Да лучше в тюрьму, чем такой муж. Пока я здесь, хочу тебе сказать. Знаешь, почему я никогда не хотел тебя в жены? Потому что у тебя лицо слишком противное. И язык грязный. Но это противное лицо 50 лет назад спасло твою шкуру. А этот грязный язык пошел поговорить с тем депутатом. И на войну ты не пошел. Ты забыл? А я тебе скажу только одно, что Анджела и Паскуале больше не поженятся. Я всегда говорил, надо бы создать муниципальные фонды свадебных кредитов для неимущих граждан. В такой ясный день. Чувствуйте воздух. Вспоминая молодость. Святой отец, забудем бедных хоть на один день. Конечно, в Венеции было бы по-другому. Но почему они должны быть именно здесь? Те, кто убежал, всегда приходят на озеро. Даже я однажды сюда приходил. Я могу убежать только с такой, как ты. Давай. Весь мундир забрызга. Я знаю, что мне нужна женщина, но есть закон. Мне еще ждать 2 года. А я тебя подожду. Мне все равно делать нечего. Анжелина, сейчас нам надо выйти на берег. Анжелина, выходим. Какое красивое небо. Красивое, да. А мы на него смотрим только, чтобы понять, не пойдет ли дождик. А когда у тебя есть время смотреть на него бесплатно? По-твоему, небо, которое здесь, оно то же самое, что и в Америке. Ты же хочешь есть? Откуда у тебя силы на разговор? Ты такая любопытная, знаешь, Анжелина. Паскуале. По-твоему, когда идет дождь, звезды намокают? Откуда я знаю? Это все для ученых. Скорее, Паскуале, скорее, пока нас не увидели. Что делают эти ученые? Думают. Мы умеем обрабатывать землю. Саверио умеет шить туфли. А они умеют думать. О, Господи, а о чем они думают? Обо всем. Мы просто невежды с тобой, Паскуале. Первый раз мне не надо окучивать, стирать, смотреть за курами, готовить. Это как же богаты богачи, что они никогда ничего не делают. У меня почти прошел голод, Паскуале. Везет тебе.